Началось еще вчера вечером, выезжало два наших подразделения и два подразделения от 5 и 7 части. Тушили всю ночь. Мы в заступившем дежурстве сменили своих товарищей здесь. Какая площадь, что горит причины возгорания? Если Причина самого возгорания. Горит торфяник на площади 1000 квадратных метров на разных участках. В ближайший водоисточник от нас находится на улице Лиманная километра полтора-два приходится машины гонять туда. Температура большая, можно провалиться. До тяга пожара тяжело добираться, потому что бойцы проваливаются, где по колено, где и больше.